Где-то в Подмосковье, там, где тепло и зелено, живут пушистые клумбы, очень добрые коты. Вот чувачок. Что ты не понял? Кто это за мной подглядывает? А, это вы. Ну, ничего страшного. Давайте мы с вами договоримся. Вы будете за мной очень внимательно подглядывать. А я тогда буду очень красиво позировать. Если вы не умеете ходить, сейчас я вас научу. Для начала нужно потянуться. А самое главное — сделать хвост трубой. И тогда вы обязательно научитесь ходить. Запомните, держите хвост трубой. Утреннее солнышко очень хорошо и благотворно влияет на обсушку и проветривание шубки. А вы просушиваете свою шубку после зимы? Если заглянуть за угол, то можно увидеть на подоконнике очень красивого пушистого котика Кузю. Ну ты забыл еще рассказать, что я очень скромный. Да-да, еще и скромный. На улице жарище, приходится в тенечке сидеть. На солнышке очень жарко, свариться можно полностью вкрутую. Какая-то погода, хочу я вам сказать, очень-очень странная. Зимой очень холодно, а летом очень жарко. Ой, какая нелегкая жизнь началась. Огород, грядки, скопай, пропали и еще посади. Ладно, я еще и чувачок тоже устал. Зимой на печке намного лучше было лежать. Если вам совсем очень сильно жарко, и вы не знаете, как охладиться, то я вам дам кошачий честный совет. Ложитесь на землю боком, только в тени, не на солнечном свете. И впитывайте в себя земную прохладу. Подняли меня с позаранку. Теперь у меня настроение будет плохое на целый день. Это очень вредно, когда котики недовысыпаются. На нервную систему нехорошо это влияет. Ой, как сильно зевается. Если на травку постелить коврик, то в солнечную погоду на нем можно ковыркаться вверх лапками. Я вам говорю как специалист. Вы не думайте, что я просто так лежу, улыбаюсь. Это я издалека шел-шел и упал кверх лапками. Сил моих не осталось, как я очень устал. Сейчас отдохну и дальше пойду. А вы также отдыхаете, как я? За целый день очень сильно набегался. Устал до такой степени, что аж лапки сложил, как зайчик. Так намного быстрее проходит усталость. А вы знали, что коты тоже тигры? Хоть и карликовые, но все равно тигры. Посмотрите, как я лежу. И сразу все станет ясно. Ну что вы все ходите? Спать мешаете? Ну неужели не видно, что я спрятался? Ну все, я в домике. Попрошу меня больше не беспокоить. Посмотрите на меня. И возможно вы узнаете во мне себя. Наверняка вы так же спите. Собрались ехать без меня, но возьмите меня, пожалуйста, с собой. Мне без вас очень-очень сильно скучно будет. Но если места в машине нету, тогда я на крышу поеду.